Владимир Сергеевич, сколько у вас человек в кофейне? У нас очень часто приходят люди, отбоя нет, каждые 5 минут кто-то есть. Вот сейчас небольшой перерыв образовался, а так в целом машинка работает без остановки. Насколько вам хватит ресурсов? Ну, машинка у нас может работать долго, вот, а ресурсов зерен и молока, хватит на 220 заказов. Насколько вы окупаетесь? Ну, мы уже давно купили оборудование, поэтому сейчас получаем просто прибыль. И последний вопрос, дополнительный. Как давно у вас появилась идея сделать такое чудо? Ну, начали мы заниматься этим где-то в конце июля прошлого года. Вот, мы с Богданом ходили в школу, летом собирали там розетки всякие, устанавливали ящики, стойки. Вот, и, идея появилась где-то вот пораньше, в начале июля, когда мы были в поездке и подумали, что как-то не хочется тратить деньги на чужой кофе. Вот, потому что на самом деле его не очень сложно делать, а еще Богдан прошел курсы бариста, и вот так оно пошло-поехало. Спасибо.